Товарищи, всем привет! Это Игорек, упакованный по самые помидоры. Да, это я, упакованный по самые помидоры. Сегодня я в полном снаряжении. Палатку взял, правда, маленькую, большую не стал брать. Но зато взял огромный спальник свой удобный. Кофры нацепил, напихал туда всякого не знаю чего. Котелок взял. Игорь у нас взял треногу для костра, примус, еще что-то там. Ну, короче, сегодня мы на испытательный полигон едем. Я еще взял чехол для мотоцикла, испытать его еще ни разу. Ну, короче, мы много бесполезной фигни сегодня взяли. Погода хорошая, работать неохота, поехали в петушествие, да. Вот, короче, мы уже от города за 100 километров. Дорогу вам показывать, я думаю, не особо смысл есть. Но потом GoPro нацеплю, покажу, наверное, какие-нибудь. Когда место искать будем на ночлег. Мне дорога нравится, но я вечно хочу спать. Не знаю, то ли я плохо сплю, то ли еще чего. Остановились позвонить туда, позвонить сюда, попить водички, вытереть мух. Едем 90-100, 90-100, так. Времени уже полно. Надо нам искать место для ночлега, Игорек, слышишь? Потихонечку начинать через часик уже. Солнце-то потому что вон оно. Что у меня тут интересного? Не знаю, что показать даже. Цепь у меня уже потасканная. Звезду я перевернул. Масло тут еще пока менять не надо, но вот после этой поездки может понадобиться. Да. Тормоза задние хреновые стали. Жидкость я тут поменял фирменную ТРВ, дорогущую, но что-то тормоза мне задние вообще не нравятся. С кофрами хорошо, места много. Пироженки у меня тут всякие. Пирожки. Это нанопродукт полезный. Но сегодня Иван-чай у нас будет на костре. Так, мы нашли место на речке Чепца. Это льнозавод. Сначала Яр, потом льнозавод Ярский. И вот здесь такая вот Чепца. Мы на горочке. Думали вот туда, может быть, на низкий берег, который пониже, но там холодно будет ночью. Игорь с кем-то по телефону говорит. Спустились мы к воде, тут омут черный такой, течение сильное. Большого желания туда лезть нету, конечно. Вот наша стоянка. Тут рыбаки, видимо, бывают. С дровами тут беда, никаких дров нету. Мы нашли какую-то кучу мусора. Вот так пожечь немножко, палки есть. Чуть-чуть. Что-то может загориться. Какая-то вон канистра. Комары сразу налетели, я набрызгался. Сейчас спиральки сделаю. Игорь шумный какой. Сейчас будем разбирать. У нас примус есть. Котелок. Чай. Сникерсы вон 5 штук у меня. Всякое есть. Это вот новый чехол надо испытать. Игорь у нас ушел за дровами. Ну, какие-то палки найдешь, пожжем немножко, нам хватит. У нас же примус есть на бензине. Спиралька от комаров. Мусор я вам уже показывал. Надо еще стульчик распаковать. Так, я отремонтировал более-менее сломанную штангу у палатки. Игорь у нас там что-то тащит тяжелое.
И там С Игорем не пропадешь. мостик, дырка там такая. Вот дорогу. Ну и срач. Все, вечереет буквально часик-полтора прошло. Я поставил палатку, Игорь поставил палатку. Посмотрите туда, какая сырость, да? Туманище просто на нас идет. Вон он уже в траве здесь. Вот он идет, стелется. Все уже, вон он уже у нас. Надо закрывать ящики, да. Мы вон порезали колбасу. У нас тут традиционную колбасу в Игре делают. 1000 рублей килограмм. Очень вкусная. И домашний чеснок. Попробую поснимать без вспышки. Вот мы костерчик запалили. Вот наши штучки горят. Игорек. Туман. Ничего не видно. Да? Вот я в этот испытываю чехол у мотоцикла. Так, тут у нас уютненько. Давайте вспышку включу. О, так намного светлее. Игорек, костер. Так лучше, да? Вот у меня мопед. Ну, накрыл так, посмотрю, что за чехол. Сидим, колбаску кушаем с пирожками крестьянскими. У меня еще пирожные заварные есть, свежие. Огурцы. Это что, домашние огурцы или завьяловские? Домашний. Домашние. Вот у меня кружка. Котелок. Сейчас я налью сюда воды. Это котелок я купил новый. Игорек сейчас соберет треногу. И будем кипятить. Не треногу, а костровое снаряжение. Костровое снаряжение. Так, может, котелок-то чай-то вскипятим на примусе? У нас костер-то так себешненький, из всякого гнилья ведь он. На примусе быстро вскипит. Да нет. Котелок грязный будет. Отмоем. Ладно. Что тут у Игорька еще какая-то грудинка. Вовош. А это вот у меня Иван-чай. Я нашел очень вкусный Иван-чай. Его не так активно покупают, и интернет-магазин, видимо, распродавал остатки. Я там на 1000 рублей купил очень много всякого Иван-чая. Вкусный, ферментированный. Вот сегодня я его заваривать буду. Ты будешь Иван-чай пить? Буду. Будет. Собрали мы вот такую систему с котелочком. Кипятим водичку на чай. Вареная вода будет. Высоко подняли. Игорь говорит, давай понижем. Я говорю, нормально. У нас костер немножко в стороне. Ну вот, говоришь, не горячо. Что как горячо. Зато он не такой черный будет. Хотя все равно будет черный, я думаю. Красота. Кругом туман, река. Ладно, я еще что-нибудь поем, и потом чай заварим. Сейчас огурцы у тебя буду есть. Соль-то есть? Хотя у нас колбаса соленая, в принципе. Колбаса соленая. Соль, вот, соль. И соль. Как вкусно. Такая солененькая колбаска. Она, как она, изделие мясное, колбаса сырокопченая, полусухая, традиционная. Игринский мясокомбинат. Блин, я вообще обожаю ее. Очень вкусная. И с огурчиком. Это у меня Иван-чай. Из дома я привез. Очень вкусно. Все, у нас костер пониже стал. Мы опустили пониже водичку. Она уже там бурлит. Пузырики в ней идут. Очень жарко. Ну, нормальная штуковина для костра.
Конечно, сварена она, капец, под что-то тяжелое, видимо. Сколько весит? 4 килограмма? 3-4. А скажут, Ян заколебал чавкать в микрофон. Надо бросить туда 3 пакета иван-чая я туда брошу. 2 иван-чая, 1 майский брошу. И будет норм. Да? Игорек, сколько времени? Не знаю. Вот и все. Мы наелись всякого. Пироженки с белковым кремом, всякие заварные, вкусные. Обалдеть. Выпили чаю, целый литр. Иван-чаю, очень вкусно. Сейчас еще поставили. Напьемся чаю до отвалу. И спать. Чехол отличный. Защищает от сырости. Вас от ревматизма. Здоровый доминар. С кофрами-то. Это наш лагерь. Боджадж боксер. Мы приехали сюда снова в Кировскую сторону. Продается тут Боджадж боксер. Хочу посмотреть. С пробегом 900 километров. 2018 года. 4-ступочка. Дорожная версия. Такой, какой мне надо. Считаю, что он лучше. Посмотрим завтра. Вон, видите? Это вот влага летит. Камера так снимает. Вон, прямо на нас летит. Видите? Морось. Вон она какая влага. Вот я прямо туда на поле. С поля летит. Вот такие вот капли, туман. Здесь много тумана. Мы напились чаю. Я теперь скучаю. Доминарка хорошенький весь такой, сухой. Да, чехол хорошая штука, когда такая сырость кругом. Только я вот ничего не привязал. Я его одел неправильно, надо было вот там перед, а там зад. Ну да ладно, одну ночь так пусть поночует. Подложил баночку, вот, пожалуйста, консервную старую. Никуда не денется. Все, мы прибрали. Видели, да, ведь какой мусор был, я вам показывал. Никакого мусора нет. Вот костровище только осталось. Дрова немножко. Ну, вот, это уже не наш мусор, конечно. 2 банки. Одна из-под газового баллона, одна из-под тушенки и коробка сока пустая. Ну, полупустая. Это уже не наша, извините. Остальное мы все сожгли, прибрали. Очень тут хорошо, свежо. Говорят, полезно дышать влажным воздухом таким лесным. Ладно, сейчас я в палатку полезу, посмотрю что-нибудь, какие-нибудь ролики. Подожду, пока меня чай догонит. Иван-чай. Выйду подышать еще разочек и спать потом уже. Что тут у нас? Вот еще 2-я порция чая мы закипятили. Видите, как он закоптился, котелок новый. Ну, не страшно. Что, как тебе чайковский? Хорошо. Хорошо. Хороший иван-чай, мне нравится. Это вот сейчас на палочку посажу куда-то еще и пусть горит себе в течение ночи. Ладно, ребятки. Всем спасибо за внимание. До свидания. Тут прям вообще душа отдыхает. Кузнечики поют. До свидания. Всем доброе утро, товарищи. Ой, хорошо, я поспал. Тепло в спальном мешке. Здорово. Что у нас тут? Догорела спиралька, которая ближе к костру была. Видимо, тут по суше было. Это все равно потухло. Я ее зажигал, она даже размокла вся, как-то висит. Опустилась. Такой вот туман был. Что тут боксер делает?
Вон, все сырое. Красота какая, блин. Сижу хорошо. Ну, холодно было, без спального мешка я бы, наверное, вообще бы... О, солнце светит, еще очки не достал. Вон он весь сырой. Такой чехольчик. Пусть подсыхает. И будем это... палатку сушить. Тихонечко. Очки сейчас я достану. Вот у него кольца, у этого чехла. Надо эти кольца туда, на переднее колесо. О, очки. Круто. Да, там железнодорожная станция. Разговаривала ночью. Там кто-то плещется. Прям такие всплески сильные. То ли животное, то ли рыба какая-то большая. Вообще. Рыбаков я никаких не вижу. Да и не было вроде никого. Вот это река Чепца. Течение какое сильное тут. Тут вот зайти можно. Тут рыбаки, конечно, здесь омут. Глубина, течение. Там вон плещется что-то. Как бы прибавлю немножко. Прям круги на воде, вон. Ну а мы вот на пригорке были. Ладно, пойду подниматься. Ой, круто мы вообще выспались. Вот в этот раз намного лучше. Спальник надо брать обязательно. Игорь у нас морж, он, конечно, спит в более суровых условиях, но со спальником мне было намного круче. В прошлый раз я был без спальника, в одежде, так себе. А сегодня вот я в штанах, терморубашка. Все, носочки только такие, чтобы ноги не замерзли. И шапка. Шапка, потому что холодно, холодный воздух. Минус говорю. 12 было, да? Ночью-то. 12. Вот. Ладно, будем что-нибудь собираться, раскачиваться, сушить палатки и прочее. Что у меня там в палатке? Вот видите, снаружи она немножко сырая. Да, это на ней пепел налетел. У палатки скапливается конденсат. Вот она сырая внутри, но это будет сохнуть. Внутри палатка сухая. А вот у Игоря нету такого внешнего тента, она у него односторонняя. Ему посоветовал Шулояков. Как его, Александр или как его? Владимир Шулояков. Он его спросил, Игорь, какую палаточку. Он ему посоветовал вот эту модель. Ну, видимо, то, что Не она... модель, а фирму. А, фирму только? Да. А что ты... Фирму. А, фирму? Да. Поэтому надо просто тентом доукомплектовать и все. Надо написать в эту. Вот сюда. Вот в эту вот сюда, КВШВА. Надо написать. Так что фирму-то советовать? Чтобы они тент прислали и все. Какая разница-то? Что это вот кишью твою, что спортмастеровские палатки. Кишью. Да. Ну тогда спортмастер. Нет, я говорю, написать. какая разница, кто палатки-то производит? Надо же модель советовать. А он тебе что сказал, Шулуяков? Фирму. Кеча, да, вот это вот покупай. Это не кетча. Кеча, Это КВШВА. кишьюа. Кишью. Все это заморское. Какая разница? Короче, Шулуяков ему сказал купить вот такую палатку. Не такую, а такую фирму. Защищает. Не такую, а такой фирмы. Защищает Шулуякова. Ну ладно, ладно. Короче, тента здесь нету, она одна такая, видите. Все, ничего тут больше нету. И внутри она вся сырая. Но зато она легкая, 1,7 килограмма. Да, Игорек у нас лысенький, и вот он прислоняется головой к этому, к стеночке. А стеночка мокренькая.
Говорит, так себе удовольствие. Да, вон там бардачок у него. Нет, нормально. Ты нормально? Ну, Игорь, у нас бывший подводник, так что у него Нет, должен быть она нормально. военный коврик, видите ли? Все нормально здесь, все. Легкая, да, 1,7 килограмма, а у меня ровно на килограмм больше вот из этого тента, Вот видимо. тенты надо добавить килограмм и все. Этот 2,60 с чем-то весит. И она размером больше. А еще у меня есть палатка на 3,6, по-моему, килограмма. Здоровая, вот она мне нравится. Опять там что-то плещется. Я тебе говорю, там, Игорь, какая-то щука. Прям шарахает, бабах. Или какая-нибудь выдра. Выдра. Вот, тут вообще комфортно. Классно. В общем, разобрались мы. Игорь слукавил, когда сказал, что палатку ему не Шулуяков насоветовал. Шулуяков сказал фирму Кечо, а потом упомянул, что у него такая же палатка. Игорь побежал покупать. Вот как дело было. Короче, у нас тут чай, Иван-чай. Кто тебе эту сделал штуковину для костра? Костровой набор. Ты вчера ее загнул, кстати, когда колотил. Вон, смотри. Все же колотил тут. Молоток, топор надо. Топора у нас нету. Загнул, да. Надо сделать из тонкой трубы. Тоньше трубу. Либо... Игорь разговаривает со своей дамой. Кошки там у него не накормлены. Ладно. Ладно, все, я есть буду сейчас. Чай пить. Все вкусно, блин. Я говорю, надо увезти колбасные очистки вот эти вот, ну типа натурально, в мусорку. Говорю, говорит, можно выбросить. Я говорю, ну типа мыши съедят. Ну, конечно, съедят мыши пропитанное, это вот мясное все. А если не съедят? Ну, хотя нам тут эти охотники местные оставили вообще срач. Не гниющий. Не знаю. Увезем. Я выбрасываю на природе только туалетную бумажку Зева, либо челнинскую, которая разлагается через пару дней. Вот больше ничего. Это прогрыз пакет. Что будет? Ночью. Да ладно. Да вроде герметично было. Может, в палатке кто-то прогрыз. Дырку сделал. Кобза, конечно, прогрызли. Я, кстати, слышал мышку, когда спать ложился, она пищала так пи-пи, пи-пи-пи-пи. Где-то там у меня. Я, наверное, раздавил, если она не убежала. Ой, Бардашвили. Сейчас грузины скажут, нет такой фамилии Бардашвили. Какой? Бардашвили. Сколько времени-то? Да не знаю, сколько время. Звони этому. Кому? В ларек? Мотоцикл. Что, уже тепло стало? Я уже разделся. Да я вот думаю, надо искупаться. Да нафиг, там омут какой-то. Ну тебе-то пофиг, ты же подводник. Давай я на тебя посмотрю, может тоже искупаюсь, хотя вряд ли. Тут страшно больно.
плавать может туда, вот, не туда, да и всё, вот туда. Ты же не боишься течений? Затяну в середине камня. Ты знаешь, когда я был молодой, мне было лет сколько, 15 или 12, не знаю. Я вообще ничего не боялся. Мы приходили со старшаками на купалке 5-метровой на Ижевский пруд. Я рыбкой туда нырял до самого дна. Ну, до водорослей. Пока меня ноги не щекотало. Они такие думали: о, нифига у тебя, братан, короче, говорили моему брату. А? 5 метров? Ну, 12 лет пацану. Я же из деревни. В деревне ведь я лето-то проводил каждый год. И вот вроде я ничего не боялся, а потом вот я начал играть в компьютерные игры, насмотрелся всякой дичи, и теперь у меня фобии всякие, что меня кто-то схватит там на глубине. Ну не схватит, но все равно коряга. Прыгнешь и на какую-нибудь ветку напоришься. А, у меня был случай, после которого я перестал так нырять на глубину. Ну, сеть может быть. Мы на позиме. Я с разбегу такой разбежался прямо с берега на позиме. Фух, короче. В каком месте? Да, позима она длинная, узкая. Ну, в каком месте? Ну, на Ракетной где-то. Понятно. Раз, короче, и туда. Фу. А там, короче, мелкая. Метр, наверное, всего или 1,5. И я головой в песок. Да! Под водой. И чувствую, что я ударился шеей. И такой медленно всплываю. Думаю, все, шею сломал. Всплыл, пошевелил шею. Ну, вот ладно, я молоденький мальчик был. У меня все гибкое было еще такое. Как это, не хрупкое. Блин. И вот после того случая я такой, не зная броду, не лезу в воду. Вот я к 40 годам, почти что к 40 годам, теперь уже в такие омуты сомнительного происхождения. Аккуратненько так. Зайти, поплескаться, ну еще ладно. Но щучкой куда-то нырять нафиг. Я хорошо плавал раньше. Кролем и всяко. И на спине, и брасом. Ну, таким колхозным брасом. Колхозным кролем. Так меня особо никто не... Что-то он длинный какой-то получился, этот мешок. Да и пофиг. За разговором там. Жира. Ну, в палатке еще не так жарко, как было вот как-то в прошлом году, что ли, мы с Наташей ездили. Вот там солнце фигачило. Солнце фигачило, вообще капец. Так. А? Так в Лаушево, как ты говоришь? В Лаушево, да. Лаушево. Теперь... Лаушево, так теперь буду говорить. Там уши лают. Лающие уши там. Я вон посмотрел ролик Николай Рукавов. Он раньше скутерами занимался, сейчас у него Вистром. Со своей женщиной они с женой или съездили на юг куда-то. Николай какой? Рукавов. Или Рукавков. Что-то такое. Откуда они ехали? Со Ставрополья? Да, откуда-то оттуда. Вот я тоже недавно смотрел вчера этот ролик. Ну, смотришь. Посвященный 9 лет свадьбы или там 11 лет. Ты тоже смотришь романтические видео, Игорек? Так просто попалось, я не знаю, что-то смотрел. Я не знал, что ты такой сентиментальный. К старости сентиментальным стал. Так. Вытрясется. И можно ее продавать как новую. Или БУ один раз. А, значит, ты уже о продаже задумался, то, что тебе Шалуяков насоветовал. Видали, вон Шалуяков насоветовал человеку, он уже продать хочет ее. Уже вторую поездку говорит, что у него лысина в воду упирается. Да. Сейчас по-любому скажут Шалуякову, Владимиру. Нормально в палатке мокрый. Посмотри, скажут. Посоветовал человеку. Вон про тебя Ян Пучков говорит. Да мы шутим. Игорь вообще переживал, что я заложил его, скомпрометировал. Да ладно, мы угораем. Так просто.
Так, черепаха. Штанцы. Мои велоштанцы. Да, ездить, конечно, можно гораздо проще. Не обязательно столько всяких этих штучек, как у меня. Ну, я тоже минимальный вроде набор беру. Ну, я люблю с комфортом путешествовать. Сейчас палатку очистим. Котелок я уже отмыл, протер. Ну, тем, кто, как говорится, едет в приключения на Магадан. Куда они там ездили-то? Магадан, Колыма. Еще куда? Польский полуостров. Шулуяков-то куда ездил? Магадан, Колыма. Ну, в Колыму они ездили, в Воркуту ездили. Воркута. Вот. Те, кто едут много дней, так у них, конечно, все должно быть вот такое простенькое. Кинул, упал, все. Ему еще с тентом возиться ночью, что ли. Они еще тем более там отдохнуть любят душевно. Так что я думаю, пока они там будут все это собирать. Ну, он сказал, что у него такая же, но не факт, что такая же. Наверное, скорее всего, все равно она с тентом. Ну, наверное, если у них там дожди. Комплектация такая, как у автомобиля, блин. Базовая комплектация. Это дождь-то, наверное, вообще не выдержит. Ну, это, наверное, в Крыму. Так, вытряхиваем всякое из палатки. Ветер дует на меня, значит, надо встать вот так вот. У меня, кстати, сломалась одна перекладина, я ее вот ремонтировал вчера скотчем. Давай. Ну что там? Ну, вроде вытряс основное все. Видно тут, не видно. Нормально. Все можно разбирать, застегивать и разбирать. Чистота, порядок. Потому что вот в песке мы останавливались с Наташей, так и все там. Песок, капец просто. По всей палатке. Я не знаю, как люди за 5 минут все это делают. У меня не получается. Потому что если это все скомкать, это тоже ты не запихнешь в мешок. В этот раз я в тапочках. О, просто офигенно в тапочках. Игорь вот у нас тоже в тапочках. Тоже в тапочках, молодец. Я, честно говоря, таким путешественникам завидую, но сам боюсь в такие путешествия ездить. Как Николай Рязаев, как Шулояков. Он, кстати, пишется-то не Шулояков, а Шулояков. Через У. Шулояков. Вот. Те, конечно, вообще оторванные ребята. Я Рязаеву говорю, приезжай к нам в Ижевск, повидаемся. Он говорит, заеду в этом году. Ну вот, не знаю. Он, наверное, к Вингам заехал на базу, а ко мне, а про меня забыл. Кого зовет? Куда-то. Тебя зовет? Ну, я бы напросился бы к нему. Подожди, он тебя звал в путешествие? Нет, он пишет, собираюсь туда-то, вот где-то недели 3 назад, ну месяц назад, наверное. Ага. Собираюсь в Воркуту куда-то туда в сторону, куда-то севере. Так. Ищу попутчика. Ой, у него попутчик должен быть железный. Ну ты у нас железный мужик, тебе, кстати, можно попробовать. Только он бухать будет. Ты оттуда сопьешься, приедешь. 100%. Не обязательно же пить, можно не пить. Он парень веселый, так что за компанию тебя уговорит. Если бы у меня здоровье было, я бы, наверное, тоже с Рязаевым поехал. Бухал бы. Не, а что еще там в тайге делать? Там кругом медведи ходят, комары, которые там сквозь одежду кусают и прочее. Ну как там без спиртного? Там с ума сойдешь? 2 месяца, 3 месяца или сколько они там едут? Ну вот он недавно в Монголию ездил. Он ездил с попутчиком. Потом попутчик
Попутчик? Да, у него попутчики такие. Есть, нету. Ну там какой-то с ним ездил, Миша, что ли. Тот более-менее крепкий парень. Ну дела, наверное, какие-то дома. Вот и уехал. Так. Давайте будем складывать. Так вот. Хорошие палатки делают. Иностранного производства. Ничего плохого про эти палатки сказать не могу. Потому что, честно говоря, вообще шикарное время живем. Столько всякого инвентаря крутого. Вон, в советское время не было такого ничего. Были палатки тяжелые какие-то всякие, военные. Ну, конечно, тогда государство очень много спонсировало. Игорь вон в яхт-клубе состоял у нас в Ижевске. Их... Ну, по талонам, ну, все бесплатно. на Украину возили. Да. В аэропорту, говорит, зуб заболел у него. Тебе сколько было тогда? 15 лет? Меньше. Меньше? В 1977 году. Это вот в яхт-клубе он 12 занимался. Заболел зуб в аэропорту. В аэропорту прямо стоматологический кабинет в Киеве, да? Или где, в Одессе? А, в Одессе. Там же ему зуб вылечили прямо в аэропорту и все. Вырвали без наркоза. А, видишь, какие крутые ребята были. Без наркоза вырвали. Ну что, больно было? Больно? Куда деваться? Болезнь? Вот. Такая вот ситуация. А сейчас вон идешь в спортмастер, все это покупаешь, все доступно. Государство ничего уже не спонсирует такие организации. Развалился Советский Союз давным-давно. Сейчас иди покупай, что хочешь. Рыночная экономика. Как это? Капитализм. Фу, надо, Иван, чай допить. Не, ну можно за 5 минут собираться, если убрать вообще весь хлам. И приезжать не таким. Надо покушать дома хорошо. И брать с собой только котелок с чаем. И 2 конфетки. Не вести с собой никакие треноги, костры, вот это вот. Так вот приехал, чисто палатку раскинул. Примус у тебя. И все на этом. И по-быстрому собрался. Так, тут что у нас? Выложу видос, пусть посмотрят, как мы собираемся. Ну, мы с тобой, кстати, нормально путешествуем, потому что покушать у нас есть что, попить, хорошо высыпаемся. У кого нету-то? У каких путешественников? Бензина полно. Покушать. Те, у кого нету покушать, нет бензина, они не путешествуют, они дома сидят. Ходят на работу. Ну, у нас с тобой вообще еда-то шикарная. У нас не просто бомж-пакеты, извините. Мы бомж-пакетами и не питаемся с тобой. Вчера ты сказал, о, погода хорошая, О, блин. работать неохота, поехали. Да, вот так и живем. Работать неохота и поехали кататься. Это было вчера. Мы бы и сегодня еще прокатились, но, как говорится, я тут на море собрался с Наташенькой выехать. Через пару дней уезжаю. Надо вернуться, а то они там уже все куда уехал. Где ты там в лесу? Вот это вся песенка. Мусора, конечно, много всякого. Босой ком. Но босиком туда надо посадить, надо массаж. Ох, на стульчике как удобно. Этот стульчик себя уже купил миллион раз. На нем сидели всякие великие люди. И один великий человек мне порвал его. Он большой дядя был. Байкер. Маху можно было сказать, на видео, поехать, чтобы требовал. Не, я медленно еду в этот раз. У меня мотоцикл уже старенький, с пробегом большим. Чем старше становится, тем медленнее ездить начинаешь. Ну да, так и получается.
Где-то звуки посторонние, где-то еще что-то. Вот мы займемся зимой, весной доминаркой. Может, его откроем. Клапанцы проверим еще раз. Нам сказали, что мы ничего проверять не умеем. Ну вот, идет сюда муха. А мы что-нибудь проверим. Так, ладно. Палатку сложил хорошо. Пенка. Посмотрим, что тут. И что, полезешь? Блин, хорошо, Игорьку. Здесь вода чистая. Сейчас будем глубину мерить. А вот глубина, вот стою. Течение, давай обратно. Камни тут. Булыжники. Стоишь, что ли? Да, стою. Хоть самому не залазь, блин. Не выдержал, я так и посмотрел на Игоря. Залез, искупался. Ну, я, конечно, не плаваю, так куда он там уплыл, он вообще у нас. Так, немножко тут поплавал. И обратно вылез. Ну, нормально. Вон Игорек-то у нас где. Капец, он плывун. В бассейн ходит. Ладно, с Игорьком еще поездим так с палатками. Тоже буду как он. Я бы один сюда ни за что не залез. Я люблю песочек, аккуратный берег. Чисто, не грязно. Так, мы ржем, разговариваем про Советский Союз. Про помни. Да. Американец увидел газету патриотическую в туалете русском и говорит, а там написано «Помни» и газетки в туалете. Вышел такой, говорит, вы такие патриотически настроенные, у вас написано «Помни». Русский ему говорит, да не помни, а помни. Ладно, мы собрались. Все, после нас ничего. Как это ничего, а это что такое? Салфеточка. Котелок я вытирал. Ладно, короче, одну салфеточку я им оставлю. Так и быть. Пусть сожгут. Все. Пусть сожгут. Не буду открывать уже ничего. Тут у меня все протерто. Дорогу снимать GoPro не хочу. Нафиг. Потом, может, покажу, как боксер в гору не тянет. Упаковались. До свидания, Чепца. Очень хорошее место, хорошая река. Так вот мы случайно здесь оказались. Поехали мы смотреть боксер. Посмотрим, что за мопед там продается. Надеюсь, это у меня никуда не улетит. Все, одеваюсь и поехали. Вы посмотрите, какие виды шикарные, да? Я прям фотку сделаю. Дорога. Машин нет, красота, вон деревня заброшенная, блин. Обалдеть. А, Игорек у нас там пристроился, извините, я его все время снимаю. Че? Где вишня? Ну ладно, тут дома, что? Тут, наверное, много чего интересного есть покушать. Короче, я остановился посмотреть дорогу. Едем прекрасно, солнце в спину. Думаю, GoPro что ли поставить, немножко под музычку сейчас включу. Шикардосо просто. Мы так круто отдохнули, палатки. Даже вот холодно было ночью. Да, я думаю, 11, наверное, градусов было, может, меньше. Но выспались замечательно. Торопимся на боксер посмотреть. Ладно, давайте я GoPro на грудь одену, что-нибудь поснимаю. GoPro это глючная херня. Вообще. Глючная хрень. Глючная хрень. Чего не закрывается, блин? Не покупайте GoPro. Ладно, поснимаю дорогу. Поехали, Игорек, езжай. Я тебя догоню все равно. Я все одел, всю одежду, какая у меня есть.
Ну вот, шея закрыта, сейчас не замерзнешь. It is the night, my body's weak. I'm on the run, no time to sleep. I gotta ride, ride like the wind to be free again. I was born the son of a lawless man. Always spoke my mind with a gun in my hand. In my life, come down there, gonna ride like the wind. And I got such a long way to go to make it to the border of Mexico. So I ride like the wind, ride like the wind. Here's the tried and told him I was nowhere in sight when the church bells rang. Never was kind to do as I was told. Gonna ride like the wind before I get old. And I got such a long way to go to make it to the border of Mexico. So I ride like the wind, ride like the wind. So I ride like the wind, ride like the wind. My body's weak. I'm on the run, no time to sleep. I gotta ride, ride like the wind to be free again. And I got such a long way to go to make it to the border of Mexico. So I ride like the wind, ride like the wind. And I got such a long way to go to make it to the border of Mexico. So I ride like the wind, ride like the wind. So I ride like the wind, ride like the wind. Вот таким я себе и представлял завод где-то на отшибе Кировской области. Какой-то бетонный завод, наверное, что-то смешивают там. Вот в этом баке. Смеси какие-то готовят. Это, видимо, не дым, а пыль, что ли. Хотя, если бы это была пыль, она бы тут все запылила. Ну, она куда идет? Или это дым? Да хрен пойми, короче.
Я вот всегда с опаской доверяю штурманскую функцию передавать кому-либо. Вот Игорь нас завез на платный переезд непонятный. А сейчас мы приехали на нормальный переезд и ждем. Как говорится, доверяй, но проверяй. Тоже по лесу ездим. Это все дорожники. Так вот, я говорю, нет, что-то такое будет. Ну это все баджадж. Тоже же. Это баджаж тоже. Так и это Доминара, это боксер. Резина у тебя здесь нештатная стоит. А Кегу вот стояла кубики, и я вот это, кубики на эту поменял. Стояла тут дорожная ведь обычная. Ну да, это Там- с там- завода просто как покупали. Я же второй хозяин-то. Вот, у мужика А купил. написано первый Почему? Нет, на Авито. нет, я второй. Я что, всем говорю, кто звонит. Мне даже документы все с собой, что мне скрывать, зачем. Вроде первый написано. Вот, я просто... Угу. Четырехступочка, да? У меня был такой четырехступка в 17-м году. В 18-м точнее, 17-го года. Это 18-го года? Сейчас скажем, я с собой документы все взял. Вот, 2016, а там 18-й написано на Авито. Ну, может, я ошибся. Какой, Сейчас какой посмотрим. год? Так ты дорого за него просишь за четырехступку. Как это, 4-ступка, конечно. Я чё? Еще из 16-го года. Просто позвонил, не больно-то ничего. Какое масло заливал? Мотюль 10-40. Ладно, боксер я посмотрел. Он, конечно, уже потасканный за эту 1000. Загнутый кронштейн. Кто-то выгибал его, загнул. Непонятно зачем. Может, крепили за него что-то. Здесь какое-то белое помутнение. Отложения какие-то в окошке. Вот. На 1000 похоже. Ну, тут затерта, в принципе, лапка. Сейчас посмотрим, как у Игоря. Ну, чуть побольше. Смотри, лапка как затерта. Почти как у тебя. Не могу обогнать эти фуры. Они едут 100 по спидометру. А по навигатору показывает... Решил прокатиться немножко на боксере. Сейчас посмотрим, что он, как едет. Такое ощущение, что ему холостого бы добавить. Зимой на минус 10 ездит. В апреле Там бензин-то есть? Что-то плещется на резерве. Надо немножко... Не прогрелся, может. Ну, он глохнет при подсосе-то. не надо на подсосе такую Зачем на погоду. подсосе-то? Он теплый уже, 30 градусов. Ну вот я и говорю, подсос включаешь, он глохнет, значит он уже прогретый. Тогда, да. А если холостой не держит, значит надо добавить холостого. Ну, может быть, да. Сколько километров на мотор? Ну-ка.
Ну что, тот же самый боксер, что у меня был. Очень короткий, у него первая Как, передача. на мопед, наверное, сели, да? Да я на боксерах-то езжу, у меня их уже 2 штуки было. Не, просто говорю, по сравнению сейчас проехали столько километров. Ну да. Да нет, хороший мотоцикл. Если куда-то в грязь ехать, в лес, в Кировский, вот этот. Вот самая тема. Выносливо, говорят они. Очень. Стоим мы тут у скорой помощи. Боксер уехал. Посмотрели мы, немножко поняли, что за состояние. Больше я снимать, наверное, ничего не буду. Сейчас двинемся в сторону Глазова, там заправимся. Перекусить еще в дороге надо. И домой уже поедем. Дорогу я показывать не буду. Боксер мне понравился, но он не стоит тех денег, которых он просит. У него пробег больше, чем заявленный. Потасканный он. Сейчас я съезжу, как говорится, на море. Приеду. Денежку свободную найду, позвоню ему, если он будет согласен за сумму, которая меня устроит, мы боксер, наверное, этот купим. Все. Всем спасибо, до свидания. Всего доброго. Съехал я с дороги, остановился вот тут в местечке в таком пообедать. В общем, я выдвинулся в Ижевск, а Игорь у нас поехал направо. Я налево уехал, он направо, на Кирово-Чепецк. Я на Глазов, он на Кирово-Чепецк. Решил проехать по тому маршруту, где мы ездили. Он все ищет там кое-какой мостик. Хочет посмотреть его состояние. Так он не завершил свое дело. Сказал, что съездит. У него дела были, но исчезли. Я не могу рисковать. Я хочу один день в запасе оставить. У меня послезавтра, как грубо говорится, вылет на море. Там меня Наташа ждет и так далее. Если я ее подведу, это будет капец. Вот. Так что я решил не зашкаливать и ехать домой. Нормально приеду сегодня к вечеру, поставлюсь, разберу это все. Завтра у меня будет день спокойно собраться, чтобы вылететь. Как-то так. Всякое в дороге бывает. Из запасов у меня 10 сантиметров осталось колбаски. Сейчас вот я это съем. Еще у меня на 1-2 раза поесть. Да конфеты остались. Чай вскипятить я не смогу. Придется что-то купить, попить. Там заяц. Заяц самый настоящий. О, убежал в лес. Прикольно.